Я встретил войну в селе Поплевино Рязанского района Рязанской области, где я родился. Меня в начале 1942 года призвали в советскую армию. Примерно через неделю приехал представитель первой учебной минометной бригады РС «Катюш». Этот представитель взял 15 человек, и поехали мы в зеленый городок Горьковской области на учебу, где находилась первая учебная минометная бригада. В первой учебной минометной бригаде я поручился 4 месяца. Учили на «Катюши», снаряды изучали. После учебы направили в Москву. В Москве в это время формировался 302-й отдельный гвардейский минометный полк РС «Катюши». Командир полка полковник Девяткин. Раньше стояли «Катюши» на ЗИС-5, а эшелон пришел с машинами Студебекера, Шевролеты, Даджи. Импортные эти машины, хорошие машины. Везде ходы, передние, задние идущие, замечательные. И мы пакет направляющих «Катюш» снимали со старых ЗИСов-5 и переставляли на новые. Переставили, формировка была. Примерно через 4 месяца поехали на фронт. Значит, это я уже был в 267-й стрелковой дивизии. Там никак было не взять языка немцев. Никак было не взять. И нас отобрали самых таких надежных, самых крепких, примерно 100 человек отобрали. Мы находились на Дону. А ночь, как он начал бомбить, мы где находились-то, мы же на нейтральной земле были. Земля так ходила от снарядов. Как остались жив я сам до сих пор не могу подумать, что я жив остался. И когда языка взяли, собственно говоря, и когда утром мы стали приправляться, сотни нас осталось, наверное, 15-16 человек. Остальные все погибли. Мы начали делать прорыв. Каким образом? Сначала мы делали артподготовку. Артподготовка была примерно 4 полка «Катюш», а ствольной артиллерии находилось тысячи.
И вот как мы артплаток сделали 3 часа вели огонь. А знаете, огонь не из простых мы этих стреляли, уходили за 30 метров, потому что пламя такое было, там все горит. Наши колеса, резина вся сгорела. Потом мы ждали несколько часов, пока остынут колеса, резину одевать. Вот какое пламя. Там страшное пламя. Конечно, будешь стоять около нее, в раз сгорит. Все мы любим душеньку Катюшу, все мы любим, как она поет. Из врага выматывает душу, а друзьям отвагу придает. Из врага выматывает душу, а друзьям отвагу придает. От этого взрыва горит земля, вода, все горит. Вы можете представить, какой шквальный огонь мы ударили по немцу. Вот. После артподготовки трехчасовой пошла пехота в бой. Вот. Одна колонна пошла на Харьков, а вторая на Лозовую. Я как раз поехал на Харьков. Вот. И мы примерно около 40 километров шли без боя. Никакого сопротивления немцев, потому что там все было уничтожено. Все уничтожено было. После ранения меня, полк, конечно, мой ушел, меня ставили. Меня направили 267-я Севашская дважды краснознаменная стрелковая дивизия. Вот с этой дивизии мы начали прорыв на Севаше. Гнилое море, Севаш. Соленое ледяное месиво неглубокой воды тянется на десятки километров. Бойцы и саперы строят переправу. Мост от степей Таврии к Крымскому берегу. Нам здесь сделали плоты, погрузились на плоты. А сверху он бомбит, там с плотами все гибли на этом озере. Я без преувеличения скажу, что озеро было красное от крови. Только погибло, там 2 дивизии было, страшно. С боем мы прорвали обороны, пошли. Вот. Первый город мы взяли Джанкое, вот, освободили. Вот. Потом я освобождал Симферополь, освобождал Севастополь. А вот расскажу такой случай. Когда мы наступали на Сапун-гору, немец был наверху никак, а мы внизу в балке. Он нас как куриц стрелял. Невозможно было, чтобы сюда выйти. И здесь где-то примерно метров 15-20 упала бомба, и меня контузило. Полностью я контузию получил. Вот после войны я туда ездил. Там под Сапун горой смотрю, мой обелиск стоит. Мой обелиск. И написано на обелиске. Там, конечно, не один мой, там, который освобождается под Храпов Иван Ефимович погиб смертью храбрых за освобождение Сапун-горы. А я вот, видите, уже 90 лет, 91-й, живу, жив и здоров.